За поклонников победы бесия, мании величия одурманенных. Человек, вкусивший их агрессии, истекая кровью, стонет мамочка. Им орать, размахивая флагами, рать на битву гнать в восторге истовом. А ребенку на руках у бабушки умирать под реактивным свистом. Умирать солдату, старцу, женщине, за желающих расширить родину, за отрез земельный для помещика, грядущего новыми угодьями, где построить можно много тюрем, новых свалок, лагерей и кладбищ, памятников истинной культуре на руинах чести и отваги.